А вот еще один анекдот. Встречаются как-то двое друзей, а один другому говорит: Петр, извини, что перебиваю. Ты, конечно, смешные анекдоты рассказываешь, я бы тебя еще послушал с удовольствием. Но мне надо к семье домой ехать. Заждались они меня уже. Ну ладно, давай тогда Покедова. Да, давай, хорошего вечера. Слышишь, может тебя подвезти? Нет, спасибо, прогуляюсь. Погодка такая чудесная. Ого ты! Ешки-матрешки! А я зонтик не взял. О, немецкий бог, как страшновастенько! В одном малознакомом городе жила-была семья Никайкина, и все у них было не как у людей. К примеру, их дочь звали девочка Петя. Ого, какой гром! Интересно, а как там наш папочка? Не промок бы, не заболел бы? Блин, Дермундер, у меня планшетик разрядился. О, а вот наш папочка звонит. Алло, Макрюшка, под дождь попал? Не, все в порядке. Сухой шов в памперсе. Где? Когда дома будешь? Уже лечу. Выходи встречать. Не, ну сейчас выйду на крылечко. Ну что, папочка сказал? Скоро домой приедет. Сказал, что уже летит. Попросил встретить. О, папочка вертолет что ли купил? Где же он приземлится? Пойду-ка я подзырю. Эй, подберите меня! Не приземляйтесь без меня! Петька, держись уже! Петька, уйди в дом. Видишь, как льет? Мам, ну я хочу посмотреть, как наш папа приземлится. Ой, ты чё? Теперь такие вертолеты выпускают, которые по дороге ездят. Петька, ну какой вертолет? Папка только по ночам, когда выйдет, на вертолетах летает. А вот и ваш папашкин. Мама, а что это за мартышка? Да нет, это не мартышка. Это какой-то потлатый гибон. Не мартышка и не гибон, а ваш папа покемон. Папочка, ты же говорил, что на вертолете прилетишь. Ну прилетел же. Доктор, а с ним все в порядке? В порядке. Только с головой не все в порядке. Ну вот, а потом меня молнией прям в голову, значит, и ударила. О, смотрите, что, кстати, произошло. Офигеть! У нас теперь папа человек-молния! Петька, не подходи к папе! Он, наверное, очень опасен! Да нифига это не опасно! Тут у скорой, пока мы ехали, аккумулятор разрядился. Я его пальчиком подзарядил, а потом, правда, бабушку нечаянно шандарахнул. Просто прикоснулся к ней, а она обуглилась. Прикол, да? О, а я тут кое-чего придумала. Ты куда? Да блин, хоролыбица, ты как шимпанзе. Только та с красной попой, а ты с белыми зубами. Папа, а поможешь мне планшетик зарядить? Ну давай попробуем. Мамуль, заряжается! Спасибо, папочка-заряжалочка. Пойду поиграю. Ладно, пошли спать ложиться. Только не дотрагивайся до меня, пожалуйста. Ай, я же попросила же! Глянь, зато дождь прекратился. Может, я человек дождя? Нет, ты чумазая бибизяна!